Москва возникла как один из многих русских городов на высоком холме в окружении стены лесов, в месте слияния реки Москвы и ее притоков Яузы и Неглинной. Река и дала городу свое название. Некогда это была главная дорога, соединяющая Москву с миром. К ее пристани стремились корабли, что плыли под парусами издалека. По ней доставляли из карьеров белый камень для строительства городских стен. Река служила и защитой. Ее воды плескались у крепостных стен, образуя вместе с ними оборонительный рубеж, преодолеть который удавалось немного. Москва-река не всегда была такой спокойной и размеренной. Во время наводнений уровень воды мог достигать 9 метров, что приносило городу и его жителям много бед. Когда за Москворечье оказывалось под водой, лишь церковь Взыскания погибших возвышалась над волнами, и звон ее колоколов был своеобразным маяком, вселяя веру в спасение.